На конкурс дети читают стихи. Алена Горланова, 5 лет. Тихо ель качается. Ирина Токмакова. Тихо ель качается, старый год кончается. Хорошо в лесу зимой, лес украшен, а хромой. Звонкий снег искрится и не серебрится. Тихо ель качается, старый год кончается. Смех, веселье, игры, шутки, песни, радость, пляски. Хорошо нам всем живется в новогодней сказке.